Салют. Была такая проблема. Бензин не был под головкой цилиндра. Что за туфта? Карбюратор К62C. В итоге пришлось разобрать, посмотреть поплавки. Поплавки сколько? 12-13 миллиметров от середины. Ну ладно, думаю, сейчас 14 выставлю, все будет нормально. Нет, не получилось. Нашел ресурс, ссылку я оставлю в описании. Там написано, то, что вот от края 26 миллиметров. 26. Что в итоге? Я поставил 25. 25, смотрю, у меня один из поплавков выше. Но пришлось пустить его в горячую воду. Не получилось заснять, как я выпрямлял поплавки. Попробую объяснить словами. В моем случае я взял две чашки, одна с холодной водой, другая пустая. Над пустой тарелкой отец держал поплавки, пытаясь выпрямить. И на место, где должно произойти выпрямление, я наливал кипяток. Отец немного пережимал эту сторону. Ну, понимаете, это же пластмасса, он может вернуться обратно в свое положение. И сунул в холодную воду. И вот таким способом получилось выпрямить поплавки на один уровень. У меня была проблема, пропускал кикстартер, то есть храповик мне задевал барабан сцепления. Я разобрал, смотрю, а там вот зубья на храповике у этого, получается, китайского храповика вот такие. Вот так прямоугольник, трапеция. Что ж в итоге? Я решил поставить туда новый храповик. А у него диаметр меньше. Пришлось расточить. Расточил, поставил, все нормально. Сбежался, пнул и завелся. Как вы видите, храповик, который стоял на корзине сцепления, имеет зубья, похожие на трапецию. Из-за этого проскакивал сектор кикстартера. На этом дела не закончились. Новый храповик не хотел вставать на свое место. Его внутренний диаметр был меньше, чем на сцеплении, корзине сцепления. Пришлось расточить. Да, никаких станков, ничего. Круглый напильник, наждачка под конец. И все прекрасно работает.
После того, как я все собрал, появилась новая проблема. Сектор кикстартера задевал звезду корзины сцепления и вращался вместе с ней, если можно это так сказать. Эта проблема решается установкой дополнительной шайбы под втулку сцепления, как вы видите в данном случае.